Алло? Слышу вас, да О, ура, нарешті, нарешті ми чуємо. Віро, скажіть, будь ласка, що відбувається зараз? І взагалі яка ситуація в Одесі? Наскільки я коротко повідомив там суперечки навколо концерту Ані Лорок, так активісти підійшли, заблокували вхід. Сталася сутичка з міліцією. Я от читаю в, соці... в соціальних мережах, що нібито застосовували сльозогінний газ і застосовували сили до активістів. Яка ситуація в Одесі зараз? Все правильно писали. Концерт Ани Лорак все-таки начался. Три активиста задержаны, ну, по предварительным данным, и милиции говорят, что очень сильно пострадал сотрудник милиции, которого ударили кастетом, предположительно. А, то, то есть, концерт продолжается, протестуют ли люди при этом? А, люди не протестуют, были попытки концерт какими-то кликами оскорбительными. Дело в том, что сегодня был инцидент также на Куликовом поле. Это то место, где произошли трагические события в Одессе 2 мая. И там тоже было столкновение с милицией, было подозрение, что в какой-то машине находится взрывчатка, и вот у меня ой, я прошу прощения, оружие, ее там... его там не обнаружили. И, скажем, активисты тоже пострадали от милиции, потому что она вела себя агрессивно. Но я вам хочу сказать, что в обоих случаях, ну, в общем-то, милиция себя ведет как милиция, да, с хулиганами. Если бы то же самое было 2 мая, возможно, это бы все не произошло. Поэтому, если они будут дальше себя так вести, то, возможно, нас просто меняет судьба других городов юго-восточных. Понятно, скажите, а мы видели только что на прямой трансляции, что милиция остается на месте со счетами. Сколько при этом людей остается э, напротив? Сколько людей пытается заблокировать или пытаются ли вообще? Они не пытаются сейчас заблокировать. В принципе, это уже бессмысленно, и концерт длится уже достаточно долго, около часа. Там какое-то количество, несколько десятков уходит, здесь просто, в принципе, много отдыхающих, поэтому сложно так сказать. То есть можно сказать, что сейчас ситуация стабилизировалась? Ну сейчас я так понимаю, что все силы направлены протестующих на освобождение своих активистов. Э -э вроде как анонсируют митинг завтра с утра э под управлением милиции. Тут э -э ну, в дальнейшем, я думаю, что в каком-то развитии событий сегодня ночью речь не идет. И напоследок, давайте еще раз подведем итог. Трое задержано. Сколько человек пострадало? Есть ли какая-то информация об этом? Ну, были активисты. И дело в том, что нужно понимать, что там были исключительно практически активисты только правого сектора, его свобода. Очень многих людей было кровь, у нескольких. Не могу сейчас сказать количество пострадавших, но... В общем-то, извините, помяли их нормально. Mm -hmm. Спасибо большое.